ужасно выглядишь. Нужно больше спать. Больше спать? Я вообще не могу заснуть из-за твоего храпа. Что? Я все перепробовал. Дыхательные подвязки, блокада на рот, глазные повязки, паховый бандаж, крем для загара, противоязвленную мазь. И все равно храплю. Правда? Даже мазь не помогла. И чего тут такого? Я храплю, а ты чистишь зубы. У каждого свои причуды. Даффи, обратись к доктору по поводу храпа. Это проблема. Какая проблема? Я сплю отлично. Но это проблема для меня. И я знаю, как решить ее. Радикально. Как стояние на краю небоскреба может избавить меня от храпа? О, точно. Храп.